Всем здорово! Вы на канале Николай Русанов. А я выбрался на шум. Времечко у нас 5 часов утра. И я выбрался на шум. Долго думал, куда поехать. Хотелось на Ширну. Потом что-то передумал. Думаю, поеду, попробую половить еще карасика. Водичка упала, ребят, очень прилично. По кромку берега. Камней этих не было. Будем пробовать. Не знаю, получится, что не получится. Будем пробовать. Ну, по крайней мере, постараюсь, да. Вот если я, допустим, припер сюда вот такие баулы, да. Вот такие баулы, короче. И мне назад будет тяжело забрать то, что я принес с собой. Я не знаю. Вы же принесли это все сюда. Ну так заберите все свое с собой, так сказать. Но это я же говорю, это тема такая для обсуждения, короче. Можно на такую тематику разговаривать очень долго. Попробуем, посмотрим. Рыбачки есть. Ну, вижу как минимум 3 спиннингистов, 3 фидеристов на том берегу, да. По дороге был еще один мужичок с кивком и один мужичок дождик. Не хотелось бы, конечно, но мне как-то... У меня есть зонт, я вдруг что, сяду под зонт. Один мужичок сидел на поплавок. Ай! Рюкзак неподъемный, бля. Нет, ребят, у меня чехла для удочек, короче, был, но он порвался. И так я, короче, каждый раз все это упускаю. По приходу на рыбалку, что я делаю самое первое? А самое первое я делаю то, что нужно замесить прикормочку. Сейчас я этим и займусь. По прикормочке это у нас флагман. Пачка будет фидера. Лещ желтая. Лещ желтая. 3 пачки. Есть постачинка, буду добавлять постачинку. Ну и с наживки у меня это мотыль, это краска, я подкрашу прикормку и опарыш. Больше ничего не брал, поскольку в прошлый раз, ну... не видел смысла, чтобы что-то еще сюда нужно было добавить. В прошлый раз у меня все и шло на опарыша. В этот раз взял мотыля. В прошлый раз я не брал мотыля, а в этот раз взял мотыля. Взял его уральский. Ровный бег моей судьбы, ночь, печаль и плеск души, лунный свет и майский дождь в небесах.
долгий век моей звезды, сонный блеск земной расы, громкий смех и райский мед в небесах. На заре голоса зовут меня, на заре небеса зовут меня. Солнце свет и сердце звук, робкий взгляд и сила рук, звездный час моей мечты в небесах. Что, ребят, с подчином? Первый подлещик. Небольшой. Что, утопим его, да? Ну что, мальчишки и девчонки, рыбалочка была трудовая, сложная. Ой, какая сложная. Много рыбаков, короче. Что скажу, возле меня был человечек, на что он только не пытался ловить, и на телевизор, то есть на экран, и на подъемник, и на удочки, короче, на что он только не ловил, ни хрена у него не получилось, ушел он с нулем. На той стороне ребята, короче, уже раз 5, наверное, поменялись. Спиннингисты тоже уже раз 5 поменялись, короче, время у нас 20 минут 2. Я буду собираться домой. Ну, реально, что-то очень тяжело, очень сложно. Вода упала, быстрее всего с водой ушла и рыба. Как бы сидеть, мучаться, вот, ну, реально, это не рыбалка, это мучение. Хрен его знает, может быть, надо было ночью приезжать, ну, то есть в ночную, может быть, что-то было бы лучше. Сейчас показываю вам уловчик и будем прощаться. Так что смотрим, что я поймал, что я наковырял. Я не знаю, даже взвешивать не буду, короче. Что-то отпускал сразу, потому что, ну, нету смысла даже в активности. Поймал, короче, рыбу, всю вот, которая сейчас будет, которую вам покажу, на гамакацу 14 номер. Вот на такие вот крючки.
Ну, чтобы вы понимали, да, там. Я его, короче, еле крючок, а он еще безбородый. Ну, то есть колечка нету, а борода. И его вот просто привязать, ну, очень тяжело, прям очень-очень тяжело. Попытался, что-то получилось. Кстати, чтобы не думали, что я там обманываю. Вот насадка, я ее обрезал. Вот так вот выглядит крючочек. Он реально очень маленький. 0,8 леска, короче, режется. Вода ушла, ловишь за бровкой, короче, очень тяжело. Что показываю, что поймал, и по домам. Вот такой вот, короче, Леонид попался. Да? Один. Не хочет позировать, короче. Ну, вот такой вот подлещик. Я не скажу, что он там супер большой, да, ну не маленький, короче. Ну, полкило где-то есть. Все, ребят. Буду на этом заканчивать. Отпустим. Плотвичка. Плотвичка. Подлещик. Еще один подлещ. Короче, вот такая вот рыбалочка вышла. Один подлещик, чуть-чуть там разнорыбицы, короче, там плотва, густера, пару подлещиков. Что-то выпускал, сразу даже в садок не бросал. Потом, когда леща поймал вот этого, закинул садок, думал, может быть шанс карася поймать. Но не получилось. Так что все, ребятки, с вами был Николай Русанов.